У нас тут есть две катушки. Вот они. Они не работают, не дают искру. Потому что у них этот контакт, где он? Этот контакт оторвался, в общем. Вот, зачистил. Ну и сейчас я вам покажу, как она работает. Как видите, катушка полностью рабочая. Конечно, искры я не заснял, но вы видели, что нагрузка проходит. То есть потребление есть.